Привет. Сначала покажу по слоям, потом расскажу, что и как делал. Поехали. Начал сперва с двигателя, поскольку референс уже был. Далеко не стал ходить, закинул в RX и посмотрел вообще, что там происходит. Подметил для себя, что на высоких идет модуляция громкости, ну, собственно, вот эти фракции, да, работа движка. Серединка шум, шумовая составляющая, и низок, ну, что-то там гудит на какой-то нотке. Вот, со всей этой информацией вернулся в Ableton и подумал, что, наверное, как-то вот делать с одного синтезатора будет жирновато, поэтому решил прибегнуть к такой методике, как разделение частот. Взял 3 эквалайзера и разбил на низкие, средние, высокие частоты. Далее взял там 3 серума и также низкие, средние, высокие отдельно синтезировал. Потом это все замэчил и склеил глюкомпрессором. Вот. Сейчас послушаем референс и послушаем, что получилось у меня. Мой движок. Референс. Мой движок. Референс. Ну, слышно, что у референса более четкие фракции, вот именно работа, поршни или что там. У меня как-то это немножко, мне кажется, проседает. Вот, ну, я попытался, конечно, да, это рандомизировать тоже. Вот LFO-шкой замодулировал скорость вот этого, ну, вот, так скажем, скорость вот работы фильтра, не фильтра, а вот LFO-шки. Вот, и там можно слышать, что он как бы замедляется, ускоряется. Вот, но в оригинале более явно звучит. Далее я взял референс ветра и начал создавать на синтах. Ветер мне не очень нравится. Я считаю, что не самый удачный референс выбрал, как будто какой-то близ моря, что ли, не знаю. Вот, ну, что поделать. Уже оставил таким. И далее сделал задувы. Это просто тоже шум, и открывается фильтр по LFO-шке. По-моему, еще громкость там какая-то промодулированная, что такое. И траву. Сделал траву. Траву тоже разбил на 2 части, сделал как бы дальний план. То есть это просто шум, белый шум. И сделал как бы передний план. Это такой тоже он фракционный, слышно там травинки, как вот они шевелятся. Вот. В целом особо трудностей это не вызвало. И сверчки. Сверчки делал тоже из белого шума. Вот, но добавил слой такой сплошной луп. Ну, то есть как тоже некий такой задний план. Там куча сверчков, и это все смешивается, и получается такой задний план. Вот, и ваншоты такие. Ваншотики раскидал их лево-право и по громкости. И сделал еще такую штуку, сайдчейн. На основной вот этот длинный треск сделал сайдчейн, ну, чтобы они как бы дакали. И было более четко слышно. Вот. И напоследок оставил птичек. Сделал кукушку. Тут еще какую-то птичку. И решил сделать ворону. Вот. Больше всего, наверное, из всего проекта больше всего времени ушло на ворону, потому что, ну, это вообще жесть. Я также закинул в RX, посмотрел, что тут происходит. Сделал выводы для себя, что это какая-то тоже модуляция громкости и какие-то вибрации, да. Вот, воспроизвел это все на серуме, нарисовал тут какую-то вот, что-то тут нарисовал, какой-то wavetable, вот, и, в общем, попытался сделать, но сложнее всего было именно вороны, у нее такой какой-то хрустящий, трескающийся, что ли, голос, не знаю, не голос, а крик вот. И было сложнее всего именно вот
воссоздать вот этот треск. Ну, я там детюнил, ну, короче, вот, было потно. Вот, есть неудачные дубли. Это оригинал. Вот, ну, в целом, вроде в миксе село, и я уже не стал там, очень много времени на самом деле ушло на это, и уже не стал там как-то это, более-менее село, и ладно. Вот, и все, в принципе. Работа классная, мне понравилась.